Всех приветствую и доброго здоровья, дорогие друзья! Как сделать отвар из глазурного овса? Быстрый рецепт. Глазурный овес можно купить на рынке или в магазине. Он выглядит именно так, без жесткой оболочки. Полстакана овса промываю под проточной водой при помощи сита. Теперь заливаю водой. На полстакана овса пол-литра воды. Довожу овес до кипения и сразу выключаю нагрев, как закипит. Настаиваю 3 часа. По желанию можно добавить мед, облепиху, малину или лимон. Пьют овсяный отвар в теплом виде по стакану в день. Полезен овсяный отвар при панкреатите, гастрите, язве желудка. Он является жаропонижающим средством, обладает патогонным, противовоспалительными и мочегонными свойствами. Снижает воспаление в почках и мочевом пузыре. Помогает при воспалении суставов. Овсяный отвар помогает при артрите, ревматизме, полезен при сахарном диабете, полезен при отсутствии аппетита после простуды и гриппа. Отвар цельного овса и изюма помогает справиться с кашлем.